Минулого тижня валютний ринок пережив невелику паніку. Низка банків почали продавати долари дорожче. А населення, яке й без того, за припущеннями експертів, на руках має до 7 мільярдів зелених, почало скуповувати американську валюту. Нині все ніби вщухло і Нацбанк запевняє, що підстав для паніки немає, і курс буде стабільним. Та багато експертів заявляють, перспективи гривні не райдужні. Що буде з нацвалютою і чи є підстави для таких побоювань зараз? Дізнаємося у нашого ранкового фінансового експерта, аналітика Миколи І. Пане Миколо, доброго ранку. Доброго Отже, перше питання: в чому тримати свої запаси, свою зарплатню в доларі, євро чи в гривні? Ну я б рекомендовал все-таки большую часть продолжать держать в гривні банковський депозит, потому що доходность сейчас в банковских депозитах достаточно большая, она покрывает и темп инфляции. І возможно даже какой-то скачок долара наверх? А какую-то часть можна держать в американской валюті в доларах США. То есть валюты, валюти сейчас, наверное, самые надежне і доходні по mm -hmm. проценту? Мені подобається наскільки спокійно ви міркуєте про ситуацію між тим українці? Вони не спокійні, ледве курс зросте. Вони починають хвилюватися. Минулого тижня ми це бачили. Нацбанк нас заспокоїв. Навіть сказав, що покарав ті банки, які намагалися на коливаннях заробити, Але чи довго така ситуація протримається того спокою? Ну, скажем, ситуация, на самом деле, не такая критичная, как кажется многим. Дело в том, что тут есть несколько факторов. Да, есть факторы, которые и давят на гривну, а есть факторы, mm -hmm. которые поддерживают гривну. Давят на гривну, в первую очередь, ситуация в еврозоне, то есть долговой кризис. Mm -hmm. И по нашим оценкам, да, по оценкам Форекс-клуба, ситуация в еврозоне до конца года, она может, в принципе, ухудшиться. Соответственно, это оказывает негативное давление на торговый баланс, на объем экспорта товаров и услуг из Украины, на объем... Капитала, который входит в Украину. То есть понятно, что в условиях кризиса не так много желающих инвестировать в нашу страну. Соответственно, это будет давить на гривну. Mm -hmm. Наверное, будет давить на гривну приближающиеся парламентские выборы нестабильности. Да, да. Давить будет на гривну традиционный для осени рост деловой активности. Сейчас бизнес вышел из отпуска, население, они просто больше покупают будут валюту для осуществления своей операционной деятельности. Mm -hmm. Это импортеров касается, касается и бизнеса, и населения коммерческих банков соответственно это будет оказывать давление на гривну но есть скажем факторы в мире которые и гривну будут и, и будут поддерживать но, во первых наверное ближе к концу года американцы заявят о третьем количественном смягчении то есть о третьем стимулировании экономики своей то есть в это время страны банки стран начинают накачивать мировые финансы деньгами до друговой доллары. А, да, это касательно не только центрального банка. Сейчас о мерах стимулирования заявил ее Европейский центральный банк. То есть по опыту предыдущих шагов, когда это делали эти центральные банки, гривна росла в цене или во всяком случае она переставала, она переставала падать в цене. Uh -huh. Соответственно, к концу года гривна может получить поддержку от мировых рынков, да, в том числе от Соединенных Штатов. Таким образом, косвенным образом, американцы даже могут нам помочь. Uh -huh. Американцы уже всему миру очень долго на самом деле помогают. Поэтому здесь вот такой баланс есть факторов, которые будут оказывать давление на гривну. И факторы да? за, и, и факторы, факторы против. За да? на а умеренное какое-то давление, да, и, и давление на гривну оно будет оставаться. А это понятно. Но, наверное, не стоит ожидать какого-то существенного девальвации гривны, потому что э, ситуация в данный момент она несколько лучше, чем это было в 2008 году. То есть mm -hmm. мы намного сейчас лучше и сильнее готовы к какому-то кризису, к да, какой-то девальвации, чем это было в 2008, 2008 году. Да. Потому что сейчас э, не выдано большого количества ва валютных кредитов, для физлиц они запрещены. То есть уровень доваризации все-таки по кредитам и по депозитам, он снизился. Mm -hmm. Поэтому ситуация более контролируема. И какой-то умеренно может быть даже девальвация нам даже будет на руку да, украинскому экспорту и ограничить импорт. Микола, мы... скажите, пожалуйста, вы говорите, что истинной девальвации не будет, но сейчас мы говорим про обычных украинцев. Каждая копейка, когда на рахунку. Истинная девальвация это какая? Какого курса можно хотя бы приблизно ожидать в и в зимку? Ну, мы, например, ожидаем курса 8,25-8,40. А, на... то есть не столько, что это на... будет На наличном рынке, нет. Мы пока не ожидаем 10-11, то есть да, ситуация в мировой экономике остается непростой. Да? Но с другой стороны, пока тот объем золотовалютных резервов у нас в это где-то порядка 30 миллиардов долларов вот по итогам августа, он позволяет контролировать ситуацию. Скорее всего, Национальный банк будет тратить эти золотовалютные резервы, если будет давление на гривну, да? и может быть идти какая-то параллельно умеренная девальвация. Но, наверное, такого кризиса и такого скачка доллара, как это в 2008 году было, 2008-2009, его в данный момент Какого не будет или все... во всяком случае его не будет в ближайшие где-то год. Mm -hmm. да? Далее прогнозировать тяжело, потому что много будет зависеть от Греции. Например, если Греция покинет еврозону, а такой сценарий достаточно вероятный, потому что mm -hmm. лично я, например, я не верю в способность греков работать там по 10 часов в сутки, лет 7 подряд, да. И Потому что они привыкли Чтобы до... до, до с гиг... да, статус. Это до... а не да, да. uh -huh. И вот какие-то возможные колебания на мировых финансовых рынках могут произойти и через полтора года, uh -huh. там, и через год. Uh, yeah. І тоді можуть бути якісь та крісний рівень. Тоді ми з вами з знову зустрінемося і поговоримо про найближчий yeah, час. Yeah. Зараз деякі експерти кажуть для особливо полохливих українців, якщо все-таки ви боїтеся що щось буде змінюватися, купуйте техніку, бо зросте долар, зросте ціни на техніку. Купуйте нерухомість. Тобто, все таки чи варто кидатися щось купувати, якщо ти боїшся цих змін? Нехай і не істотних. Як <sighs> правило, різкі колібані вони вредні. и панические. Так. То есть в этот период нужно, наоборот, наломать дрова, там что-нибудь, каких-то ошибок наделать. наверное, ожидать резкого роста цен на импортные товары не стоит. То есть даже если будет какой-то рост стоимости доллара, допустим, как правило, розничные цены, они не сразу поднимают цены на товары. Mm -hmm. То есть, во-первых, есть запас товаров, да, это раз. Во-вторых, все прекрасно понимают, что сейчас население не так сильно не кредитов нет. И если они резко поднимут цену на импортные товары, это касается Никто на -то чего? То резко упадет, конечно, спрос и объемы. Mm -hmm. Поэтому э, повышения не будет. В какой-то период будет цена стандартная, и не скучаю, что даже скидки будут. Например, как это сейчас, сейчас есть на многие товары, там, на выходных днях, минус 10%, mm -hmm. сейчас многие продают электронику, например. Поэтому прям різко так все воно не подорожає. Да, спешить не нужно. Я думаю, що через місяць, через два, и через стрі, спокойно купите то ж самою продукт. Дякую, импортную, Микола. Импортную ну власне зранку це дуже гарна новина, ми вас заспокоїли. Головне не панікувати, а от намагатися розібратися в ситуації, дивитися телекомпанія. Бо ми постійно э, інформуємо вас про зміни на ринку. Треба про перспективи гривні. Ми говорили з фінансовим експертом Миколою Івченко. Не лінуйтеся, давайте разом розбиратися в життєво важливих процесах. Пропозицію очікуємо за адресою на екрані. Наш ефір продовж. есть православный календарь.